В этой квартире я живу. Вот это то, что вы видите, все сделано с моими руками. Я руководитель азербайджанской диаспоры и занимаюсь ремонтом, отделочной работой. Вот эта комната, как бы офис я держу, но офиса нету отдельного. Эта комната как бы офис мой. Пожалуйста, очень много наградов, медали имеются. Вот моя библиотека. Это мне подарили символ Азербайджана, девичьей башни. Это мне, когда мы были в Баку, там меня лично председатель правительства подарил. Моя любимая книга, вот, «Подвиг героев бессмертных», потому что эту книгу, материал я давал. Здесь очень много, вот, посмотрите, материал я давал тут. И сейчас я покажу вам тут, если помните, тот день я возгласил Мехтиева. Вот, это его портрет. Именно я про 9-ю бригаду, я эту книгу, материал давал. Еще я материал давал этой книге. Эта книга чисто легендарная бригада, 9-я стрелковая бригада. Вот эта книга, все там. Я сюда еще кое-какие материалы давал. Любимая книга еще, вот ваша книга, история ваша, ингушская история. Я проживаю здесь, мы уже в 4-м поколении. И бабушки, и прабабушки, и папа, и мамы. Мы наши здешние, коренные мы. И вы знаете, я жила, конечно, и юность была, и работала и в Мурманске, и в Краснодарском крае. Ну, по обстоятельствам со здоровьем мужа мы вернулись сюда. Вы знаете, я никогда не жалею о том, что я вернулась домой. И я благодарна судьбе, то, что я живу вот именно среди этого народа, с этим менталитетом. У меня 2 сына. Они здесь школу закончили, потом поступили. Старший сын у меня военный, меньший закончил академию Плехановскую. Все нормально. И я благодарна, потому что у них столько взято много вот от этого народа, столько всего. Они учились, служили. Мне было очень-очень много благодарностей из-за того, что были такие дети. Но я считаю, что большая заслуга этого народа, этого менталитета. Я родился в Азербайджанской ССР, город Закатала. Это город, сказать, вокруг ограждает горы, в середине гор. Очень красивый город. Я там родился. Среднюю школу закончил. Город Закатала. Имени Шахали Курбанова, номер 3. Школу я похвально закончил. С 8 класса в каникулах я на комбайне, на тракторе работал, летние каникулы. Любил технику. Когда я школу закончил, мы очень бедно жили. Я попросил отца. 11 детей, один отец работал. Бедно жили. Тогда я попросил отца 100 рублей на дорогу. Найди меня, пожалуйста, я пойду в Баку институт. Чингиза Илдырыма институт был. И до сих пор этот институт действует. Инженер-строитель. Я пожил. Но не получилось, так что бедное время было. Потом в армию ушел. Оттуда поступил в войну. Училище. Закончил. Некоторое время работал в Питере, Москве.
Когда на Карабахе этот конфликт начался, я приехал на Карабах, там служил, родину защищал. Несколько раз раненый. В 96 году приехал в Ингушетию за заработки. Приехал, тогда это мобильные телефоны не были. В 99 году я приехал в Малгобек первый раз. До этого времени у меня не было в Малгобеке. Первый раз в 99 году я приехал в Малгобек. Тут работу взял, поработал. И дальше постепенно пошла работа. Я остался в Ингушетии. Здесь приобрел себя друзей. Про Азербайджан они мне говорили, и я начал действительно искать, что, к чему. Они меня в 2003 году уже по памятникам, по старому Малгобеку ездили. И там на плите я увидел фамилию своего деда. С того времени Малгобек для меня стал родным городом. Я остался тут и начал тесно заниматься историей. Потом поисковый отряд вступил, и с ними до сих пор тесно работаю. Вы знаете, как ни странно, у меня никогда не было врагов. Ну, враг это можно сказать, знаете, как громко. Ну, как сказать, даже недоброжелатели, даже не это. Если даже, может, они есть, ну, по жизни они всегда есть, да. Но я как-то стараюсь вот, ну, к миру привести это все, к доброжеланию, к соседству. У меня очень хорошие соседи, мы очень хорошо дружим. Ничего не могу сказать. Вот честное слово, правда. Я благодарна, вот тот путь, который я прошла здесь, я благодарна тем руководителям, тем главам, тем начальникам отдела, под руководством кем я работала. Я им очень-очень благодарна. У меня, хоть сейчас я уже и не работаю, но у меня уже и возраст далеко пенсионный, и все, но я ни о чем не жалею. И мне кажется все равно, что лучше нашего города, лучше нашей республики, нашего народа нет. Даже когда я уезжала, приезжала, вы знаете, я когда подъезжала, выходила с автобуса, и мне всегда казалось, что из земли входила у меня сила. Я люблю, я действительно, вот все говорят, ой, что ты его там забыла? А я люблю этот Малгобек, я люблю, потому что, ну, наверное, от того, что мы, наверное, выросли здесь, здесь наши корни впитывали все, всю эту обстановку, весь вот этот менталитет, поэтому я счастливый человек. Я тут приобрел свою историю. Вы знаете, даже можно сказать, я, наверное, и в Азербайджане остался. Если от кого-то, если от семьи не слышал, я бы не слышал, что тут азербайджанцы воевали. 10 тысяч азербайджанцев погиб. Это маленький город. За защиту маленький город погиб 10 тысяч азербайджанцев. Я бы, наверное, от кого-то услышал, что за этот маленький город погибло 120 тысяч жителей Советского Союза. Я бы этого не слышал. Но своими глазами сегодня я это видел. Я свою историю приобрел. Я приобрел тут очень большой авторитет среди правительства, среди жителей Ингушетии, среди ингушского народа. Приобрел тут очень много друзей, которые 40 лет, у меня в Азербайджане столько друзей не было. Как я сюда приехал, приобрел себе друзей. Даже тут по городу маленького ребенка спрашивает, а кто такой Рахматулла? Они все знают. Хороших соседей я приобрел. Мои соседи все меня уважают, любят. А вторая семья у меня. Хозяйки, старший сын, полковник российской армии, замначальник генерального штаба Северного округа, младший сын, вот Максим. Максим очень грамотный, 3 красных диплома. Даже Плехановская академия закончила красным дипломом. Они меня уважают. Главное, то в семье они меня сильно уважают. Мои дети ее знают. Сыновья оба здесь были, но дочка не была, конечно, сыновья были здесь. Оба ее уважают. Семейный счастье я здесь приобрел. Патриотизм. Он настолько любит свой народ,
Он настолько, я даже иногда вот это бывает, вот возмущаюсь, он говорит, это родная для народа. Может быть, когда-то что-то, кто-то это. И очень ответственный. Вот он бежит впереди паровоза. Он же общественник, ему же копейку не платят, ничего не делает. Но он делает с душой. Вот с такой душой делает все, что ему нужно должное отдать. Вот моя любимая работа, то, что я ищу своих соотечественников, которые погибли здесь в Великой Отечественной войне. 9-я стрелковая бригада. Тут 3000 фамилий уже я нашел, музей отдал, там у них есть. И еще я себе одну копию держу. Вот карта боевых действий 701 высоты. И здесь заявление есть, кое-какие обращения главы муниципального образования, чтобы одну улицу назвали Мехтиева. Пока уже 4 года не решается этот вопрос. Не знаю, может и решиться, конечно, жду. Ну, когда красиво, это даже красиво, уют, красота, куда от этого деться. Я люблю, чтобы было красиво. Вот, Прямо поэтому... за вашим подъездом ухаживаете вы, да? Да, одна я ухожу. Ну, может, не так красиво, вы знаете, вот этот цветок, он морозоустойчивый. И вот он и зиму я его не заношу никуда. Вот он размножается, вот здесь вот он растет, и это самое. Ну, сейчас я там рассадила дома, у меня отростки, теперь я буду рассаживать другие цветы. Ну, красиво должно начинаться везде. Как говорят, театр начинается с вешалки. Поэтому должно быть везде красиво. Вот этот цветочек, вот такой отросточек он принес, вот такой принес. Вот за это время вырос. Ну, это лимон. Это лимон, да, это лимон. Вот, так что будем сажать другие цветы, уже там подрастают. Картины, я вижу. Да, это все мое. Это картина, это все наше. Это мне дарили. А это еще, знаете, старая картина. Нам, наверное, было по лет 5. Маме подарили, она работала в книготорге. Вот эту картину подарили Некрасова. Вот до сих пор она у нас еще. Вот, ну что, ремонт сделали. Рахматулла, правда, везде вот уголки сделал, везде шпаклевку сделал. Ингушетия для меня стала второй родиной. Это моя вторая родина. Тут мне больше нравится, чем в Азербайджане. Не для того, чтобы я свой народ передаю или свою родину передаю, нет. Потому что я здесь долго живу. Мое детство проходило в Азербайджане. А сейчас мудрость, старость проходит здесь. И дальше я, наверное, не знаю, как жизнь сложится, но я, наверное, до конца своей жизни буду в Ингушетии. Вы счастливый человек? Я счастливый. Очень даже счастливый. Ну, наверное, как каждая хозяйка, как женщина, в которой есть и дети, и мужчина в доме, любит готовить. Даже иногда бывает так, хочу, не хочу, но надо, потому что мужчины должны быть сытыми. Но сегодня у нас так, поскольку у нас праздник азербайджанский, вот, мы сегодня готовим блюда чисто азербайджанские. Все, сейчас будет все готово. Оно уже, в принципе, готово. Только немножечко мы только все это подогреем. Придадим ему вид товарный, красивый, аппетитный, я хочу сказать. И все будет хорошо. И мы все сядем, мы все сядем за стол, поздравим нашего человека. Это его заслуга, это его блюдо национальное. Все, сейчас вы, конечно... Как называются эти галушки? Это называется хангяль. Ой, хангяль. Вот будем ложить сейчас хангяль. Он молодец, он хорошо готовит, не спорит со мной, с удовольствием все это делает. Вот, ну, я, конечно, иногда могу и чуть-чуть повредничать, но все равно помогаю, делаю. Айран, здесь, значит, это самый чесночок и лучок. Вот эта вот продукция смешивается вот с этим. Вы знаете, это на любителя, конечно. Ну, сначала как-то нет, а сейчас мы уже привыкли, вроде бы и ничего, и нормально, вкусно. Он очень бывает довольный, когда
люди приходят и вот кушают их, именно ихнее блюдо, вот он такой довольный. Это, ну, мне это тоже в радости. Раз человек живет, значит, нужно радоваться и воспринимать то, что он не все время будет сказать: ой, зачем мне это нужно, я хочу вот это, я хочу. Да меня все устраивает. Когда Марх Кобл идет, Мархаш идет, да, ураза идет. Я когда работала в коллективе, я, конечно, может, и не держала уразу, но в коллективе в моем я была одна, русская, да. Я же не могу кушать в присутствии людей, которые держат марх, да. Ну, когда подходило время вечером, я им водичку давала, подавала, чай делала, тудым-сюдым. И где-то, наверное, зачтется, это до ума, да. Это, в общем, короче говоря, как берется, кушается. Берется это, ложится, потом это туда ложится, а это отдельно вот добавляет вот эту приправочку и кушают. Hemşe siz gelesiniz. Hayır. Aleyküm selam. Hoş gördük. Necesin? Sağ ol. Hoş gördük. Hoş gördük. Bak kişi. Necesin? Yaxşılar mı? Вот народ собралась сегодня, около 40 человек у нас собралась. Вот, отмечаем праздник. Как вы видите, люди дружно сидят. Это все наши дети. В школе учатся. Даже есть ребята среди детей такие дети, что они лучше на ингушском говорят, чем на азербайджанском. Уважаемые гости этого красивого праздника весны, разрешите мне зачитать приветственный адрес. Приветственный адрес. Уважаемый Рахматулла Рамазан Аглы, тепло поздравляем вас и всех членов организации с традиционным праздником Наурус-Байрам. Этот день совпадает с весенним равнодействием, когда вся природа готова к бурному пробуждению и возрождению. Наурус справедливо называют праздником всех, кто ждет весну. Он олицетворяет уважительное отношение к многовековым обычаям и традициям, богатому культурному наследию, пробуждает в людях стремление к созиданию. Наша республика – край взаимопонимания и дружбы между людьми разных национальностей и вероисповеданий. Пусть эта весна принесет мир и согласие в наши дома, наполнит радостью сердца и согреет теплом дружеских встреч. От всей души желаем вам крепкого здоровья. Министерство национальной политики. Вручаем. Спасибо. Добро пожаловать в Навруз-Байрам. Спасибо, ребята. Пойдем. Мадина. Бисмилlah рахман рахим. Кто готовил? Ты пекла. Вкусно. Этот огонь – символ Наурус-Байрам. Без огня это Наурус-Байрам не проводится. Это символ Наурус-Байрам. Костер зажигаем, дети прыгают, можно и взрослым прыгать через костер. Все будет, все как будто прыгает и просит, что болезнь, недостаток за огнем, чтобы осталось там здоровье крепкого и долголетие. Все желание, это желание отгадает и прыгает. Я это озвучил и могу 10 раз повторять, что мой дед погиб в Великой Отечественной войне за защиту Малгобек. И с того дня, как я его нашел, и 60 лет его не нашли, а я нашел. После того я остался в Малгобеке. Это мой родной дом. Тут моя семья.
и еще одна семья в Азербайджане.